Если у кого-то на Kia Rio начал люфтить бардачок, там бывает люфтит вот здесь, стучит, там вот как у меня было. Вот он здесь начал натирать. Вот там на кочках, на всей тарахтит. Неприятно, короче, ездить. Решение проблемы нашел следующее. Снимаем бардачок. И вот сюда застегиваем хомуты. Сидит плотно, довольно-таки нормально. Все, всем удачи.